Возвращайся в среду. Через час начнет светать, и вперед по свету. Уезжая навсегда, возвращайся в среду. Четверги для важных дел, вторники для счастья, а среда — отличный день, чтобы возвращаться. Смело оставляй следы утром на перроне. Ты уехал до среды, их никто не тронет. Не подумают сметать с привокзальным ссором через 10 лет среда или через 40. Не печалься, не гадай, не клянись, что предан. Просто вместо никогда возвращайся в среду.